Я говорю, ты что делаешь? Его в живых надо оставить. Блин, а если он энцефалитный? Надолго. Не-не-не, мы же еще сейчас пакет сварим, ты чё? Сейчас будем есть вот эту вкуснятину. Утка, гусь, кабан, лось, косуля, заяц, все в одном. Едем в разведку. Чтобы не заблудиться, утром рано, год здесь не были уже. Пойдем по лабиринтам, которые мы сделали года где-то 4, да, Витя? 4 назад или нет, даже 5. И посмотрим, как сильно там заросло. И по светлому пройдем, по светлому. Чтобы завтра утром по темноте там пройти удобно. Идем в разведку. Вон пера, видишь? Пера. No. Витя, блин! Стреляй, Витек! А если честно, птицы мало сегодня. Кормежку. Витя, приготовься. Раз, два, бьем. Одного выбили, второго выбили. Отлично. Ой, ё-моё. Вот он, вот он. Крейг слева. Витя, приготовься. Раз, два, три. Бьем. Не бьем. Можно было стрельнуть, но над камышами идут. Интереса нет. Вот, слева прям. Раз, два, три, бьем. У меня один выстрел, и все, я же говорю. Прямо, Крейг. Прямо. Витя, приготовься. Витя, приготовься. Раз, два. Давай. Молодец. Есть. Витя, приготовься. Раз, два, три, бьем. Попал. Раз, два, три. Протестировали манки, взяли лимит на команду. Задача состоялась в том, чтобы манки отработали при плохой нашей маскировке. Наша задача заключалась в том, чтобы поставить чучела и чтобы манки отработали. При этом начало сезона, утка слабая, утка пеньковатая, с маскировкой сильно не заморачиваемся. И в результате очень много птицы от нас улетело. Но манки в целом отработали. Результат был положительный, мы довольны. Птицы много сохранили.
Всем ни пуха, всем ни пера.